Решил выбежать на несколько минут на свой порч, заснять. Буквально вот только видео снимал. Солнышко было. Ничего вообще не предвещало. Вот этого ливень такой, и ветер поднялся. Ой-ой-ой. Вот это да. Вот это ничего себе. Хоть бы мои пальмы не поваляло. Они же еще не вросли в землю. Вау. Вон деревья как видно будет. И так не сильно видать, но качает их сильно. Ой-ой-ой. Хоть бы ничего не завалило. Вах-вах-вах. Вах-вах-вах. Вот это да. Во, молния. Вот это да. Сейчас гром будет. Ой-ой-ой. Камеру, чтобы не забрызгала бы хоть вот дождем. Ну-ка, сейчас, наверное, шарабахнет. Да. Да хоть, по-моему, ничего не предвещало. Этому не смотрел я, но нигде ничего не говорил никто. В машине он ездит. Опять молния. Вот так вот бывает. Буквально с полчаса, наверное, прошло или чуть больше. И раз, и все. Но у нас уже на улице темно. Уже почти, сейчас гляну, без 10-9 вечера. Вот так вот. Вот так вот бывает. Ну дай бог. Главное, чтобы не повалял ничего. А так дождик не помешает травку полить. Вот так вот. Вроде ветер чуть-чуть поменьше. Поначалу как начался. Ой-ой-ой. Просто рвало и метало несколько, 2-3 минуты. О, опять молния. Опять молния. Эти, пока вышел. Ну ладно, я к ним не буду подходить, потому что там дождь льет. Вон, я про эти цветочки говорю. Вон они какие они. Вон они. Раз, цвета как они меняют. Раз, зеленый. То зеленый, то синий, то красный. Во, фиолетовый. Вот такие вот. А там другие. Вот там он тоже. Вон они горят.
как цвета меняют. Заодно вышел дождь заснять и сразу вспомнил про эти цветы. Увидал. Думаю, сразу и засниму их. Ой, молния к тому же. Так резкость плохая, наверное. Темно, потому что... Ой. Молния моргает прям в камеру, похоже. Я, наверное, засвечиваю. О, моргает. Так, это свет опять включился. Тоже такие с зарядными от солнца заряжаются. Вот такие вот цветочки, значит. Ну ладненько. Сейчас вот этот приближу немножко. Если получится. Не совсем резкость хорошая, но во. Молния как моргает, так и как будто дергаю камерой. А я камерой не дергаю. Вот так вот можно еще и другой захватим. Смотри, как оно моргает. Вот так вот они и меняются. Вот о чем я говорил. А что такое? Смотри, как он дергает. Ничего себе. Ну, добренько. Камеру не буду мочить. Всем пока. До свидания. До новых встреч.